как расчленять себя на части в поисках счастья. Делать одно и то же и ожидать, что выйдет иначе. Это как собирать трупные кости в букеты за место роз и ходить по земле босиком в лютый мороз, зная, что до костра ты еще не дорос. Пусть будет зима метанием, самокопанием, и первый снег раны задушит страданием, старанием. Болью писать вечность, но не боль чернила для летописи, а бесконечность не тело увечий. Это как расправлять свои крылья с помощью пыли, которую между страниц книжки сказок забыли. Это как падать на лед с высоты полета и удивляться закатному цвету налета. Это как зажигать спички под проливным ливнем слез тех, кто корили себя и винили, когда срок подошел к концу, и исправить нечего. Лучший способ запомнить жизнь — создавать шрамы и не залечивать. Потом в церковь, храм или мечеть вечером, надеясь скинуть боль свою на чужие плечи. Это как бросать себя в омут снова. Главное, чтобы в такой, в котором твои же черти утонут. Это как собираться с силами, чтобы решиться и в итоге молчанием кого-то убить, самому убиться. Делать попытки прокрыть систему каждый раз, в итоге снова стыхать под взглядом чьих-то родных глаз.